Здравствуйте! В эфире новости на телеканале Челны ТВ, в студии Валерия Новожилова. И вот главные темы этого выпуска. На бульваре энтузиастов в одном из магазинов алкогольную и табачную продукцию продали 14-летние школьницы. Сотрудники отказываются признавать вину. Задел веткой окно и получил перелом черепа. Челнинец предстал перед судом за избиение ребенка. Вредоносные грызуны атакуют дома челнинцев. Почему мыши все чаще стали перебираться в многоэтажки и куда на них жаловаться, выяснила Диана Малярова. Все билеты проданы. Татарский драматический театр организовал блок-тур перед премьерным показом. Затянувшаяся пауза. После 2 недель перерыва хоккейный клуб «Челны» возобновил тренировочный процесс. О том, как идет подготовка к ближайшим играм первенства ВХЛ, расскажет Константин Величко. Ежедневно медучреждения расходуют тонны кислорода. Ковидные госпитали переполнены. Только за эту неделю в Набережных Челнах зарегистрировано 10 случаев коронавируса. На самые острые вопросы на фоне эпидситуации сегодня ответили на пресс-конференции в мэрии, где также сообщили, что одному из культурных заведений города грозит немаленький штраф за игнорирование обязательных санитарных требований. Эпидситуация в Набережных Челнах непростая, больницы переполнены. Только госпиталь для ветеранов войн за полгода принял более 1000 зараженных пациентов. Сегодня здесь развернуто 100 койко-мест, и ни одно из них не пустует. Задействовано 10 аппаратов ИВЛ, ежедневно расходуется тонна кислорода. Медицинских работников тоже не минуют данные заболевания, и у нас на лечении находились действительно и медицинские сестры, и врачи из других наших учреждений, то есть наши коллеги. На конференции также затронули вопрос возможности перехода на дистант. Пока студенты всех вузов продолжают обучение в очном формате. Ограничения могут быть введены, исходя из уровня заболеваемости. Четко выработанных регламентов нет. Что касается спортивно-массовых мероприятий, рекомендовано перенести их на более благоприятный период. А вот вопрос с новогодними праздниками пока остается открытым. Почти больше месяца до Нового года, и спрогнозировать, сказать о том, что какие-то масштабные мероприятия, но по образу, если посмотреть крупных городов, то массовых мероприятий, скорее всего, порекомендуют избежать. А локальные в группах или в определенных мини-коллективах, здесь пока предсказать сложно. Что касается посещения театров, кино и концертных залов, 50% мест должны оставаться свободными от посетителей. За несоблюдение требований предусмотрен штраф в размере 25 тысяч рублей. В городе таким нарушителем стал театр «Кукол», в котором уже провели служебно-административное расследование и направили материалы в суд. Диана Малярова, Ленар Султанов, новости Челны ТВ. Отправить замечания по вопросам оказания помощи пациентам с коронавирусом и оставить жалобы на дефицит лекарственных препаратов. Сделать это теперь можно на портале государственных услуг. На сайте появился специальный сервис. Все обращения будут перенаправлены руководству управления здравоохранения региона, а также в Минздрав. Такая услуга создана для оперативного решения проблемных вопросов граждан. На бульваре энтузиастов школьникам продают пиво и сигареты, не требуя документов, удостоверяющих возраст. Об этом нам сообщила челнинка, которая узнала, что ее 14-летней дочери беспрепятственно продали табачную и алкогольную продукцию. Сегодня родительница пришла в этот магазин и вызвала полицию. На разгоревшийся скандал выехала наша съемочная группа. Я вчера узнала, что у меня дочь курит и выпивает. И я решила спросить, кто тебе продает сигареты и пиво. Отправилась с подружкой вдвоем после школы. Они зашли спокойно, купили пиво, сигареты она им продала. Нам предоставили видеоматериалы, на которых видно, как продают запрещенную для несовершеннолетних продукцию. Банки, бутылки. Во время съемки сюжета к нам подошли школьники узнать, что происходит. За кадром они рассказали нам, что купить алкоголь и сигареты в этом мини-маркете без паспорта не проблема. Я доведу это дело до конца, что вы больше не продавали малолеткам пиво, и это уже год продолжается. На место выехали сотрудники полиции. Мать получила возврат средств, но продавщица долгое время сопротивлялась, отказываясь заполнять расписку и признавать вину. Спустя 20 минут полицейским удалось вывести кассира из магазина, чтобы отправиться в отдел для дальнейших разбирательств. Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, новости Челны ТВ.
Челнинец, напавший на ребенка, предстал перед судом. В Набережно-Челнинском суде началось рассмотрение уголовного дела в отношении 26-летнего мужчины. Он обвиняется в причинении тяжкого вреда здоровью 11-летнего мальчика. Инцидент произошел 16 августа в поселке Зябь. По версии следствия, два школьника строили шалаш из веток во дворе 17-го комплекса. Они проходили мимо одного из многоквартирных домов и задели веткой окно на первом этаже. Проживающий в этой квартире подозреваемый вышел на улицу, схватил одного из мальчиков за горло и толкнул. Ребенок ударился головой, а его обидчик оказался на скамье подсудимых. Подозреваемого сотрудники полиции задержали в тот же вечер. Суд избрал ему меру пресечения в виде заключения под стражу в СИЗО города Чистополь. Сегодня состоялось первое заседание. Сторона обвинения считает, что даже после того, как ребенок уже оказался на земле, подсудимый продолжал избивать потерпевшего. Не менее 2 ударов левой ногой обутой в области левой ноги и не менее 1 удара правой ногой обутой в области спины. В результате преступных действий Мухаммедера потерпевшему Иксану был причинен телесные повреждения в виде ссадины, подкожной гематомы правой теменной области головы, закрытого перелома правой теменной кости с поверхностью сибготальных швов и небольшим расхождением, ушиба головного мозга, легкой системы, которые являлись опасны для жизни и здоровья, создающие непосредственную угрозу для жизни и причинение тяжкого вреда здоровью. После произошедшего ребенок смог самостоятельно встать и дойти до дома, но после почувствовал себя плохо. В больнице ему диагностировали перелом затылочной кости. По словам родственников, мальчик до сих пор не оправился от травмы. Отметим, что ребенок имеет инвалидность, у него сахарный диабет. Его воспитывает бабушка. Ничего хорошего. В каком состоянии сейчас? В школу посещает, но постоянные головные боли и температура до 40 поднимается. Ранее подсудимый утверждал, что просто толкнул мальчика, а то, что произошло, случайность. Сегодня челнинец не признал свою вину. Вину в предъявленном обвинении признаете полностью, частично, либо не признаете совсем. Не признаю. Не признает, вину не признаете. Хорошо. Вы не совершали этого преступления? Нет. Рассмотрение уголовного дела продолжается. Максимальное наказание, которое грозит челнинцу – 10 лет лишения свободы. Отметим, ранее мужчина судим не был. Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Новости Челны ТВ. А сейчас мы ненадолго прервемся на короткую рекламу. Не переключайтесь, впереди много интересного. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф. Вы смотрите новости на телеканале Челны ТВ, и мы продолжаем. В Татарстане повысится плата за детский сад. С 1 января 2021 года в республике начнут действовать новые средние и максимальные размеры платы за дошкольные учреждения. Соответствующие постановления подписал премьер-министр Татарстана Алексей Песошин. К примеру, если в этом году родители ежемесячно платят 1838 рублей за одного ребенка, то в следующем эта сумма составит 1912 рублей. Сейчас многодетные семьи платят 918 рублей за ребенка, после Нового года будут платить 956 рублей. К другим темам. Хвостатые вредители атакуют дома челнинцев. На этот раз на нашу горячую линию обратился житель дома 2604. По его словам, грызуны не дают спокойно жить уже более 15 лет, а сотрудники управляющей компании бездействуют. Страдают от грызунов и жители дома 2811. О них в наших выпусках мы рассказали еще на прошлой неделе. Как решить хвостатую проблему и почему грызуны не спешат покидать дома горожан, расскажет Диана Малярова. С приманкой и клеем для мышей. Мы ее устанавливаем сами. Клей покупаем за свои деньги. С появлением грызунов Андрей Перевозчиков столкнулся еще в 2002 году. И по его словам, ситуация с тех пор так и не изменилась. Для того, чтобы хоть как-то избавиться от опасных вредителей, жильцы дома начали устанавливать на свои средства вот такие ловушки. И по их словам, результата особого они не приносят. За праздничные дни 7, 8 и 6 ноября 2020 года за эти 3 дня мы поймали на клей 8 мышей. Мыши появляются в подъезде регулярно и по-прежнему забегают к жильцам в квартиры. И атакуют жителей не только хвостатые вредители. Часто в гости наведываются и тараканы. Несколько дней по одному там ночью ловлю иногда. Вот, бегают откуда-то, забегают. Видимо, их кто-то травит, я так понимаю. По словам жильцов, неоднократные просьбы о помощи в управляющую компанию результата не приносят. Приходится идти на крайние меры.
60-м году еще заявления написаны. Мы же даже приносили в стройремонт. В общем, отписки только. За комментарием мы обратились в управляющую компанию «Челныстройремонт». Жилищники сообщили, что дератизация в подъезде проводится регулярно, 2 раза в месяц, и о проблеме жителей они не знали, но пообещали, что возьмут ситуацию под контроль. Но обращений не было, ни заявок не было, ни письменных, ни устных обращений к нам не поступало. То есть проверка планируется? Проверка однозначно. Завтра выходим и проверим. Увеличение числа хвостатых вредителей в жилых домах наблюдается ежегодно осенью. Связано это с наступлением холодов, пояснили сотрудники санэпидемстанции. В случае, если проблема с грызунами не решается, челнинцы могут обратиться в соответствующую службу по номеру телефона 31 14 55, после чего специалисты проверят дом и при необходимости проведут повторную дератизацию. Диана Малярова, Сергей Вильданов, новости Челны ТВ. 100% билетов продано на первую постановку, которую покажут в новом обновленном Татарском драматическом театре Набережных Челнов. Свой 31-й сезон театр откроет 14 ноября с музыкальной комедией по пьесе Ильгиза Зайниева «Свободная черта». Постановка будет на татарском языке с синхронным переводом на русский. В связи с пандемией коронавируса руководство театра обещает учесть все санитарные требования. Лилия Гатина продолжит тему. Сегодня в рамках блок-тура нашей съемочной группе удалось побывать в обновленном Татарском драматическом театре и увидеть мир закулисья. Это наш, так скажем, свой личный уголок. И перед непосредственно спектаклем, что же мы имеем в своем шкафчике? Ну, это, конечно же, косметика, какие-то волосы, принадлежности для причесок, плойки, запасные колготки у девушек уж естественно. Ну и самое главное – это текст. Помимо гримерной, гостей театра познакомили и с мастерами бутафории, с костюмерами, провели в репетиционный зал и в буфет, изюминкой которого являются огромные маски-стулья. Рассказали сегодня и о ближайших планах театра. В декабре у нас планируется 2 премьерных показа. Это спектакль для детей и премьера по роману Шамиля Диатуллина «Город Брежнев». После Нового года мы будем приступать к классической татарскому драматургу. Остановились на произведении Еширакляр Фатхи Бурнаш. Также буду возвращать на сцену «Три аршина земли» Аяза Гилязова. И в малом зале буду делать проект по письмам Аяза Гилязова на Каяге. Свой 31-й сезон театр откроет 14 ноября в 18 часов вечера. Организаторы обещают соблюсти все санитарные требования. Перед входом в театр у каждого измерить температуру. Наличие масок обязательно. В самом зале гостей рассадят в шахматном порядке. Лилия Гатина, Айдар Мусин, новости Челны ТВ. На чемпионате России по олимпийскому тэквондо, что проходит в эти дни в Москве, завершился 2-й день соревнований. В весовой категории до 53 килограммов выступила челнинская спортсменка Анна Казарновская. Она провела 4 поединка. Дошла до финала, где и встретилась с представительницей Челябинской области, призером чемпионата мира и чемпионкой Европы Татьяной Мининой. Бой закончился со счетом 9-5 в пользу челябинской спортсменки. Казарновская стала обладателем серебряной медали. Обычные, но непростые тренировки. После 2 недель перерыва, связанных с карантином, хоккейный клуб Челны возобновил тренировочный процесс. О том, как идет подготовка к ближайшим играм первенства ВХЛ, расскажет Константин Величко. Безигровая пауза хоккейного клуба Челны затянулась уже почти на 1,5 месяца. За это время желто-синие пропустили 2 игровых тура. Более того, 2 недели команда не тренировалась вовсе, потому что у половины игроков и тренеров был выявлен коронавирус. Поэтому весь состав Челнов был отправлен на карантин. Повторные анализы дали отрицательный результат, и теперь желто-синие возобновили тренировочный процесс. Первое, что сказали нам хоккеисты, тренироваться очень тяжело. Во время карантина они находились на самоизоляции. После болезни у всех игроков разное состояние, но каждый из них должен как можно скорее набрать необходимую игровую форму. Очень ватные ноги, очень тяжело, но наш тренерский состав дает нам умеренные нагрузки. Мы постепенно входим в рабочий ритм. И все понимают, что нам надо набирать форму опять, все заново. Мы проходим опять предсезонку, можно сказать. Я отдыхал, но я работал на земле, дома, то есть на квартире. Всякие возможные упражнения на пресс, на руки, на ноги, все, что смог в домашних условиях, то делал. Отдохнули достаточно много. Потому что еще до этого была пауза небольшая у нас из-за того, что соперники болели. И поэтому наложилось все.
Ну, сейчас потихонечку ходим в режим. Думаем, подготовимся к Барнаулу, все будет нормально. До ухода на незапланированные каникулы челнинская команда шла в первенстве ВХЛ с переменным успехом, но при этом статистика у некоторых игроков и всей команды лучше, чем в прошлые годы. За 8 стартовых матчей желто-синие показали второй результат по количеству заброшенных шайб в истории клуба – 35. Лучше было только в сезоне 6-7 годов. Тогда в ворота соперника за 8 игр побывало 44 шайбы. Но тренеры говорят, что рекорды и статистика в нынешних реалиях далеко не главное. В этом сезоне, в этом первенстве особо никто не будет там гнаться за местами в регулярке. Ну, так это мое мнение, потому что все-таки, если, там плей-офф, все-таки ставка вся на плей-офф. Потому что, реально здесь в первенстве сейчас как кто вылезет, у кого как где, что прилетит. Вот, опять же эти перерывы, паузы. Вот мы уже месяц с лишним не играем. Сейчас играть с лидерами, они на ходу. Но втягиваться много времени нет. Уже 20 ноября у Челнов запланирована первая игра против барнаульского «Динамо Алтай». Как говорят тренеры, матчи будут сложные. Мало того, что сибиряки один из лидеров первенства, так еще и играть предстоит в условиях недовосстановления. А затем уже желто-синие примут динамовцев на своем льду. Константин Величко, Ленар Султанов. Новости Челны ТВ. Отличная новость для любителей морепродуктов. Впервые в набережных Челнах с Камчатки привезли более 20 видов морских деликатесов. Познакомиться с большим ассортиментом рыб и не только может любой желающий в выставочном центре «Экспокама». В ассортименте более 20 видов морских деликатесов, среди которых белорыбица, кишуч, тунец, семга, палтус, нерка, а также совершенно эксклюзивный продукт царицы лососевых, редко-деликатесная чавыча. Она полезна для людей пожилого возраста, так как она поднимает очень сильно иммунитет, и в ней очень много полезных витаминов. Красная икра горбуши, киты, кижучи и чавычи, редкий камчатский деликатес занимает особое место на ярмарке. Деликатес богат витаминами, микроэлементами и омега-3 кислотами, поэтому именно его называют эликсиром молодости. Икра нерки – это мелкозернистая икра, полезна фосфором, железом, лецитином, а также витаминами А и Д. Многие челнинцы по достоинству успели оценить морские деликатесы с Камчатского края. Очень вкусная, полезная рыба, конечно. Лосось, чавычаю взял, так, еще кита, красная рыба. Приобрести все это можно с 10 по 15 ноября с 10 до 19 часов вечера в выставочном центре «Экспокама». А сейчас с новостями погоды вас ознакомит Ольга Гайдабура. Сразу после них вашему вниманию новости на татарском языке.